висит укатанный. Укатанный. Это тоже стоящий. Я вот сейчас Евгений. Вот это ваша машина? Да. Я пойду Мансуну скажу, что Ага. можно, что готово. Вот же плетняк, про который я вам говорил, отделочный. Мужчина вот стоит тут рядом, фотографирует нас. Вот этот мне вот все больше зашел. Ну, это мое личное. Где вы фарту задели? Ну уж давненько. Да? Разворачивался неаккуратно. Доброе утро. Здравствуйте. Откройте багажничек. Ага.